Валя с дикого лесу. Приехала Что? Там жемчужина. Золотой бриллиант. Жемчужина, золотой бриллиант, поняли? Золотые серьги, вот это маленькие бриллиантики усыпано. И жемчужинка. Посмотри, чтобы курицу, oh, я хочу курицу. Чикен, Наконец-то дождалась чикен. Ну, я хочу чикен. Леки. Биф? Да. Окей. <laughs> Mijan, Mijan. Rare, so no medium, medium, really rare, medium, medium rare. Medium yes. rare, Okay, Do oh, not fail to go. Beautiful. It <laughs> before. Enjoy. Thank Talk you. you Absolutely. Mija, Mija, oh. medium, medium, uh, rare on the temperature, I mean. It's same? The difference. No, so this difference. one is more lean, it's more fatty. But... Okay. Yeah, sure? Yes, I'm ready. I just hold tight there for you. Uh -huh. There you go, Thank enjoy. You. Thank you. Пипец, глянь, ты Короче, курица не понравилась. копченая вроде. Пипец. Они закидывают. Sure. Yes. Вид, не успею видео, for мама. You? Ой, мама. Украин, Украин. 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 Can Thank you for you. you. Та ну с хватит. Вы не закидываете. Надо убрати вот эту зелененькую. Я ж казала, мясо з мясом. Поркбеле. Вот это поркбеле? Да. А, Блін. Порк Поркбеле. Имеется порк в виду пузо, свиньи. Как здорово. Чиз, короче, сыр и мед Ммм, mm, это вкусно Сыр соленый И сверху полито медом Четыре кис, я не знаю. Я... Плавленный что ли? не, Не знаю какой. Все, обожаю. да хрена жрачка. Боже, він еще кавуны несе. Ну, мужик, кстати, взял себе на тарелку кавуны. Куда? Нема места для кавунов. Вначале принесли вот такие шарики. Я думала, это хлеб. А это сырные шарики, такие вкусные, сверху они хрустят. Вот это называется? Паакейжа. Вот такая смачная. Я половинку съела, Мне надо место, чтобы здесь было. басу от на этих шпажках. Обосун не хочешь. Свене сало с медом. М -м -м. Сало с прорезью. Я думаю, оно вареное. Потом его поджарили до такой золотой скорынки. И сверху полили медом. Он прям в тарелочке поливаю медом. Это дуже смачно. Украинцы, мотайте на вуз, брить вид этих, из бразильцев. Поняли? Сало с прорезью, отваренное, потом поджаренное до румяности и полить медом. Не лізе. Оце добре. <послова> Вау. Yes, it's перфект. Бараніна іще. Все, кіпець. Уже перевернута, вони все одно несуть. желтеньким перевернутым, мол, мы не хотим. Они все равно приходят и предлагают. Гляньте, какую маску нашла. Я в зубах ковыряюсь, вы не бачите. Я только пененька. А вы что думаете, что я что? Как красиво, я в жизни уродская. Просто вот такие маски цепляю, и вы думаете, что я красивая. А в жизни вообще уродина. Что Стивен? А Стивен, дивится на меня любуется. А Стивен, дивится на меня любуется. Это специально для меня. Спасибо. Вы просила эту баранину. Мне очень понравилось. Ну, так аж... Are you full? I'm taking a break. А, ah, taking a break. Стивен, taking a break. Взял перерыв. Mm. Mm. Ммм. больше понравился там лэм, баранина и вот этот свинячий желудок. Mm. Хотим Чикаго, не хотим, а я хочу. Стивен, еще не знаю, но я скажу это попозже. Я хочу в Чикаго піти на йти грузинський ресторан. А, ну мене перевернути, ні. Там носить ще бараніну з косточкою. Хочу з косточкою. Прожувала. Проживала. будь ласка, місцеві дівчатки, хто мене дивиться і живе в Чикаго. Ну, Ми там плануємо коротко, погуляти в сентябрі. І я хочу піти в український ресторан хороший. Щоб покушати щось таке. А если можете, то еще посоветуйте, щоб пожратушки там интересного. Ну, бо борщ я сама можу сварить, вареники сама я можу наліпити. Голубці сама могу. А може щось таке інтересне є в меню в українському ресторані. Щоб Стівана побалувати його каким якимсь українським таким цікавинкою українською. І, вот. звісно же, я хочу грузинский. Я хочу... Я люблю грузинский вот эту грузинську еду. Хачапурі хочу їх. Саме больше хочу Хачапурі. Что там? Думаю, що ще сказати. Ой, думаю, блядь, я два не записувала пипец. Хачапурі хочу, грузинського. І щось українське смачненьке. Стивен прийшов. Ходи в руки мыть. In Chicago, a lot of Ukrainian community. Yeah. And I think they have a lot of Ukrainian restaurants and Georgian, of course. We're doing great. what she wants. So.

а -а, -а горячо. Вот сейчас будет нормально, Стивен. Beer and... lamb. Да, два. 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 Мне тарелочку поменяла. Я извиняюсь, что мясо там наложила, на наела. Они говорят, ничего страшного. Простили, вам стаканчик надо? не вот меня у меня две два чернокожих пара гипера. Стивен сказал, что у нас юбилей, они сказали, что они нам принесут десерт бесплатно. И куда вин лезет этот десерт, я не знаю, куда вин уже да, В принципе, очень хорошо даже a little more than minute, but not the same. little more А, вот так назывался, кстати, ресторан. Так назывался ресторан. Фогоде Чао. А, а, интересно. Вау! Ценки. пока Стивен там что с платой у нас. Ты же девочке надо заплатить за то, что она эту машину отпарковала, припарковала. <свят> Дыхать не мочу. Сейчас я яйкой задушенной красиво тут-то, да? Может, не будет видео, но все равно расскажу. Мы же зроблю. Это вот я нас сидела пара. Я рассказывала эти, ну голубые, короче. Вот сидят они, сидят тоже уже поели такие. И тут Степенка же я каждый тебя сфотографирую. Ну, захотелось меня сфоткать со столом. И мы фотографирует, а я, я голову поворачиваю с их стороны. А улыбается обои. Я сидет нас короче. Ну честно, они сидели мной любовались. Ну я Вот обои сидели и любовались. мне так неловко стало. Но когда мы уже уходим, уже мы расплатились, таки стоим со стола. И я думаю, ну гляну что они там еще. <laughs> а они обоими не машут. <laughs> Стивен сказал, что я самая красивая женщина в ресторане была. Так, так, а я... так правда. Шо, я... да, девочка, я европейка, светлые волосы. А что не? Я же не старая для Америки, Це, я не знаю, у нас в, это, в Украине уже бы сказали, что старая, а тут же я вообще не старая. Костюмчики да это красивые бусики ну, на мне, а чё б не, что даже геи залюбовались